Ну что ж, вот теперь сок выжат. Да, кстати, не обращайте внимания на эти леденящие звуки. Это нормально, это парогенератор, так как сусло жидкое, ну, я говорю, сок жидкий, поэтому сейчас он нагреется, будет все нормально. Значит, температура у нас 36 градусов. Я сейчас провожу постерилизацию сока. Значит, сок яблоки грязные. Чтобы нашим дрожжам было легче, это вот вы видите, да, это бак 50-литровый. Сколько получилось? Ну, сколько? Почти ну, 45, наверное, да, литров. Вот, 45 литров где-то получилось сколько. Ну, может быть, чуть больше, не знаю. Это вот 63 килограмм яблок. Это немножко груш было сколько там высчитал ведро что ли груш сейчас он немножко нагреется, успокоится это обратный клапан прибежит вот провожу пастеризацию сока сейчас как, э, температура станет э, 60 градусов ну, 62-65 может быть я выключу парогенератор дам ей постоять. В ну, хватит. Дальше подключаю воду, как вы уже видели, вот сюда к этим штуцерам. Вот этим штуцерам. И включаю холодную воду. И охлаждаю быстро до температуры задачи дрожжей. Значит, сахаристое сусло, вот я специально пробу взял, ну, не знаю, видно, не видно, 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 13%, да, ну, вот так, количество 13. 13, ну, 14 лет, где же 13, 14. Вот это наши дрожжики. уже этот потихонечку их поставил. Пусть разбраживается. Ну вот такие дела. Сейчас я этот сок обратно вылью. Потому что количество сока я померил. Ну вот, собственно говоря, вот так мы делаем яблочный. Ну, видите, уже тише начинает, немножко тише. А, кстати, вот из чаще то, что вы смотрели, вернее, из выжима, вот получилось вот эти два крайних баллона. Причем под завязку полные, 10-литровые, они там где 10,5. Так что выжимками разбрасываться тоже не стоит. Ну, собственно говоря, ну все, собственно. Спасибо.